Всем привет! И сегодня я вам покажу свой холодильник. Что обычно есть в холодильнике? Колбаса, там яйца, еще что-то, молоко, масло подсолнечное, что там, еще что есть? Йогурты, например, это мясо в морозильнике, ну и так далее. Фарш. А что у меня в холодильнике есть? Сейчас я вам все покажу. У меня в холодильнике все вот такой холодильничек. Он такой некрасивый, если сейчас я вам покажу. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Смотрите, что здесь. И это все называется колбаса. Даже здесь, если сейчас, подождите. Это самовар здесь, бумага там. Бумага цветная, газета, так далее, рамка, картон, коробки. Здесь даже кокос есть. Сейчас. Кокос. Серьезно? Самый идеальный холодильник. Все, что нужно ученику на технологию. Всем пока. С вами была Викуся.